Привет всем! Добро пожаловать обратно на канал. В сегодняшнем видео я покажу вам последнее обновление для Roblox 9.9 Nights in the Forest, а также все новые рабочие коды. Обязательно досмотрите до конца, потому что я покажу все доступные на данный момент коды, и вы не захотите пропустить ни одной бесплатной награды. Игра получила совершенно новое обновление с захватывающими изменениями и свежим контентом для игроков. Если вы давно не заходили в игру, сейчас самое время посмотреть все новинки. По ходу видео я буду показывать каждый код на экране по очереди, поэтому обязательно активируйте их как можно скорее. Коды Roblox могут истечь в любой момент, поэтому всегда полезно использовать их, пока они не исчезли. Если это видео вам помогло, не забудьте поставить лайк, подписаться на канал и включить уведомления. Таким образом, вы никогда не пропустите последнее обновление Roblox, новые коды и будущие видео. А теперь, не теряя больше времени, давайте начнем и посмотрим все новые рабочие коды.